Пчелки бегают. Спрашивают, нафига вы занимаетесь его? Нафига вы занимаемся его? А там mm -hmm. Дальше, ну, занимаемся. более светлее. Это красивенькая тоже рыжиша. Ну, как в цвете. А печатку ты бачил? Я? Нет, не бачу, давай пока. Я покажу печатку. Я за полку снимаю. Так, ты высаняй, сухий. Ты бачишь? Или он, ты с всей стороны суха. Он и расход. Покажем, какие ушки, если зимой предложил. Пока нас спустили на чужую пасеку, мы можем на ней полазить. Ну, сейчас плотно, это ее ушек. Если, конечно, удачно она сделана была, но просто... Мать, надо переставлять, он уже состраивающий, Усе слепляющие. На свои же пасеки не интересно, всегда интересно лазить на чужие. Сегодня 30 марта. Он же, же на них не был. Найдем ее. Дайте нам ее поймать. Смотри. Молодежь как лопается. Красота. А это где-то мамка тут должна лазать тут рядом. Она тут должна сидеть. Там, он. Хорошо. Вот ну, это да. Смотри. втекла. Проблемы. А, вот, нашли. Мать. Не видно а политку. Видно. Я я разберусь. Операторам мы не будем рассказывать, кто делал. Ага. Это пока еще тайна. Но, ага. имеет место быть. Цена засвела. Угу. Номерок. Не, не помнишь какие номера? Нет. Не. Потом поделюсь на видео. Мы прибегнем к хитрости И запустим его сюда Для того, чтобы случайно не задавить Вот вам, пожалуйста Я не говорю, что это у нас стоит Но имеет место быть Даже моточку него. Все, закрывай Это а еще одну рамку с расплодом пока. В и тоже лупится. И тоже, дивы. Два тергита. вообще, блин, чем они такие? Дивы. Это кто хотел рыжих рыжих маток? Есть такой дядя Бородин. Заказывает маток с аполиткой, с кайка там 700 с чем-то. Надо глянуть, я не помню. Отсюда будут рыжие и рыжие. На, на экране рамка с Щоб не оказалась крайня з розплодом. Може посів пильця з цього боку. А Пульця. Подивися, а локальність гнізда. Ти бачив? На тій розплод сплошний, а отут диви. Диви. І мед вже нову підливають. Ну а, то, але... то може бути старий. Так, ти побачив локальність, диви, як вони локально все розділили чотенько. От вам і не, не одбор. Тут спасів по-моєму. Тут так, да, це та, що стояла з того боку. став її тут. Та я тут її так і поставлю. Ми Зміняємо структуру, гнізда особо не змінюю. Но... Закривай. Красота. Тепер тільки треба вияснити. Ну, це щось говоря... По, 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 по журналу подивитися за матком. По Журнал треба. Чужі пчоли завжди цікавіші, ніж свої. А вы дальше дивиться. А я не знаю, что тут. Смотри, тоже что-то такое. Номер 32. пудра. характер. Эти уже более с характером. Я а, думал, это для сразу. Цих? Все равно, хоть и с характером, хоть и той. Ну, видишь. В 11 градусов лазать по баку. 11, там может, по ощущению тоже ну, 8, ну, ветерок. тоже ёжка. Ветерок Уже подувает. Ты понял, я тебе а, даже... А, вот ёж. Ёжка. Красненько. С красной опалиткой. 32. 32. Это, может быть, точно я знаю, кто делал. И это делала Ленка Приходько. Эту ёжку. Надо только выяснить, на какого трута. А что тут написано? Просто а, номер 32, 30. Его Ба, давай. Его просто. Следующий. Так. Тут неизвестно. И о. 112, я на что-то еще. Мать характер недельки. Вот 112 -то была, я точно знаю, с характером белка. А на она там написана? Ни хрена не понятно. 28 ну... Холодно для них. Ну, самый смысл, ты бачишь? Она... Воно... Хотя, бачишь. Она придавай, чем Да, продавать это склеено. Не могу снимать и дерзать. Расплод печатанный. Сплошняковый шкурка. И следующий тоже лупится, то что ближе до тебе. И пчела такая не, не, не прям. Пчела характерна. Тут видно что-то применено другое. И пчела не такая рыжая. Закрывай. Ролик уже. Краткий. Пробег по чужой пасеке, пока хозяин пошел делать чай, мы немного у него полазили. И ошко, да? Тоже. Так, тикай. А. Куда? Я не... не туда. Сюда. Спас одну-две угробы. Звоните. Есть. Материал для работы в этом году есть.